Здоров, чуваки! Вы на канале Империя Зла. И сейчас у меня очередная официальная объява. Сергей Волков пришел в Зенит официально. Соглашение по схеме, по-моему, 4 плюс 1. Контракт достаточно долгосрочный и в высшей степени логичен то, что Зенит его берет, потому что Сергей Волков – это один из лучших правых защитников РПЛ. Не так ли говорили все вот эти журношлюхи зимой 23-24? Всех футболистов Краснодара восхваляли. Волков, Алонсо, Тармена, Оласа, Сафонов. Строго говоря, Волков действительно один из лучших правых защитников РПЛ. Я, честно, не верил, что действительно его получится приобрести. На замену уже изрядно постаревшему Караваеву, еще более старому Фернандесу. Но, видишь, все-таки получилось. Правда, пришлось отдать взамен Козлова, воспитанника Зенита. Но, ладно, хрен бы с ним. Раз уж Козлову так не имется под началом Зенита... Раз уж Козлов так хочет из газпромовского плена вырваться, что, проведем обмен всех на всех этих своих пленных отдадим, чужих пленных заберем. Забирайте своего Козлова, быки, а мы возьмем Волкова. В общем, Волкова мы уже взяли. А Козлов будет играть в Краснодаре, видимо. Я надеюсь, что Козлов будет играть в Краснодаре, потому что это мега токсик. Еще его как-то продолжить. Да хрен бы с ним, пускай идет куда хочет. Раз уж так не хочет в Зените играть, раз уж он такой по характеру, пускай наслаждается свободой в Краснодаре. Пускай перебивается с какого-то места на какое. Я не знаю, на каком месте будет Краснодар. Но Козлов заслуживает занимать вместе с Краснодаром того места, какое будет занимать Краснодар. Заслуживает играть в футбол у того человека, который просто терпеть ненавидит результат. Хочет туда, пускай идет. Мы не держим. Мы только рады. Ну а Волку, успех. Ты сможешь. Ты не просто можешь, ты сможешь, Сережа. Ты один из лучших правых защитников РПЛ. И ты сможешь закрыть эту позицию так, что Комарнов не потащит. Это минимум. А максимум ты можешь в атаку еще подключаться, в атаку бегать, раздавать обостряющие передачи на Кассьеру, на Сергеева, на... Только не на Соболева. Прошу. Зенит, не бери это говно, пожалуйста.